Жень, мы сегодня пригласили тебя, чтобы ты нас просветила по поводу темы, которую, по, по, по поводу которой мы держим руку на пульсе с приютом. Да? Сейчас мы знаем, что в горисполкоме происходит. Ты вот там да. за кулисами слышала, закончилось, не закончилось совещание. Нет, еще не закончилось. Как только закончится совещание, с нами выйдет Ферлин, на прямой эфир Лена Лепошка, да, она находится там. Значит, это отработала 10 дней комиссия по вопросам работы КПСП-сервиса и нарушениям, которые там были. И э, теперь будет приниматься какое-то решение по руководителю Гарифову. Вот что, что будет дальше, будет видно. Ну а мы вчера ездили, как и обещали, хоть каждый день ездить туда. Значит, э, собачек немного. Спасибо. Меньше, клинящий... чем было, когда да, мы меньше. первое видео смотрели, да, да? спасибо. Люди приходят, они их забирают. И мохнатых, и огромных, которые большие такие. В общем, действительно, люди приходят, помогают. И на данный момент в КП э, спецсервис «Кременчуг» очень много еды. Нанесли просто гору костей. И закупленное непосредственно вот, там, руководством, не руководством, но ну, вот работниками, да, там, за бюджетные деньги выделенные Крупа для собак, и люди принесли крупу, очень много костей, есть корма специализированные, только теперь появилась другая проблема, их негде хранить. Всего лишь один холодильник. холодильник, он забитый до отказа, и все остальное, оно лежит такими наваленными кучами, прямо вот на полу, это 2-3 дня, оно все пропадет. И его нужно будет либо выкинуть, либо за это время скормить собакам. А они уже такие сытые, обжоры, что они даже уже есть не могут. Мы их, конечно, тоже кормили. А им все это не нравилось, что их заставляют есть опять. Ну вот... Опять обед. Да. Ну, смотри, Жень, на самом деле, насколько у нас люди, да, люди понимают, люди всегда говорят о том, что не наша вина, что такое финансирование. Но, собственно говоря, понадобилось всего несколько каких-то дней для того, чтобы хотя бы, ну, не стабилизировать, понятно, ситуацию навсегда, да, но каким-то образом помочь. Для того, чтобы не происходило таких страшных вещей, как умерщвление собак. Вот это что-то там такое, какие-то совершенно страсти происходили за воротами этого предприятия, хотя достаточно получается, ведь на поверку-то. Просто бросил клич людям, чтобы хотя бы временно помогли эти животные выжить. Лена, умерщвление собак будет в любом случае. Но нужно адекватно понимать, Но что не, мы не, не можем, эту ну, не мы. они не могут держать этих собак вечно. Есть нормы, эти нормы есть везде, в любых странах и в нашей они тоже есть. И когда собаки какое-то время, ну, продержали их в приюте и никто их не забрал, вот тогда их и будут умерщвлять. Это в любом случае это неизбежность. Вопрос в том, чтобы они не размножались, чтобы их было уменьшалось количество. Потому что бездомные собаки, они все равно будут, их все равно будут собирать. И если мы их не заберем, а мы видим все время, что еще какие-то хозяева привозят туда своих собак, вот гавкает да, это, говорим. а это там себя плохо ведет, а эта собака мне надоела, потому что она старая. Нам нужно иметь какую-то ответственность. И не важно, какой у тебя породы собака, ты все равно должен ее любить и брать. Ну, это вопрос цивили... и... подхода цивилизованного к решению любого вопроса. Конечно. Как и в этого предприятия, так и подхода к... в отношении к животным, так да. и финансирование и всего остального. То есть чтобы из этого уже не такие да. вещи. Какая сейчас там обстановка с коллективом? Ну коллектив тот, который был, тот и там и остался. И ветеринары есть, Вы... они Вы... работают, влада работает, люди готовы работать. Каждый из них там, вот там собрался сейчас коллектив, который хочет работать, может работать, им только нужно дать эту возможность. За время существования этого предприятия там несколько раз вот проходили какие-то перипетии с коллективом и менялись. Там работали профессиональные кинологи, которые отслужили 20 лет на границе с собаками занимались. Сейчас этих людей нету. Но тем не менее, вот эта вот молодежь, которая там, они готовы работать с этими животными. Они не боятся того, что им привозят животных в лишаях. Они боятся того, что им лечить этих животных от лишаев нечем. И если бы вот добрые кременчужане не привозили бы лекарства, там бы просто бы весь этот питомник в итоге стал бы таким большим сплошным лишайником. собаки бы дохли бы от голода, от болезней. Но люди привозят. И вот одним из... Ну, на мои, как я считаю, обязательных для руководителей будущих этого КП спецсервиса нужно постоянно держать связь с любыми, со всеми СМИ города, чтобы э, давать еженедельно ну, какие-то те же объявления. Ну и что, что вам выделяют бюджетные деньги? И в этом нет ничего плохого, если люди хотят принести собакам еду. Пусть их будут кормить больше, чем надо. Ну не лопнут они. Щенки, которые там есть, их нужно кормить 6 раз, раз в день. Естественно, этим никто не может заниматься, потому что ну, это слишком такой тяжелый режим. А сейчас там столько щеночков маленьких, там две мамочки, которые родили деток, но ну, они бесподобные вообще. Их нужно забирать. Давай посмотрим видео. Потом, возможно, по ходу того, как мы его посмотрим, у нас еще возникнут какие-то вопросы. Она на КП спецсервис Кременчук приезжали проведать наших четвероногих друзей. Но, естественно, главный вопрос, есть ли у собак еда. То есть мы обратимся к Ярославу. Ярослав, ну рассказывай, что у нас сегодня по еде? сегодняшний день, благодаря людям, собаки обеспечены едой, ну, Пока... Наверное, на месяц, может быть, и больше, потому что Доброжелательные люди навезли вот большое количество костей, кормов сухих, еще сухие корма находятся в стене помещении. Также вот куриных разных лапок, голов, шеи, всего, что тут можно. Как бы еда есть, каша тоже есть, люди тоже попривозили много каши. И еще плюс купила наше руководство кашу. Так что я думаю, добрый месяц, а то и больше все будет хорошо. А вот это вот условия нормальные для хранения еды? Это условия как бы не нормальные именно для этой еды, но она не влазит в холодильник, если не обратить внимание, холодильник полностью убит. Через какое время испортится вот эта именно еда? Я думаю, дня три. Но мы ее будем раздавать собакам, пускай они ее едят, также будем варить. В принципе, нужен еще один холодильник, реально, для того, ну, чтобы можно было эту еду упаковать. Если упомогать. люди в таком количестве будут продолжать нести еду, то, конечно, он нужен. Если все это закончится, то он не нужен, все обходилось самим А давайте тогда все время поддерживать желание у людей принести еду, конечно. но вашего руководства попросим холодильник. Скажите, если пожалуйста, холодильник, один холодильник, сколько он выдерживает запасов еды, на какое время собакам хватает, если холодильник полный? Ну я скажу так, что когда закупают жир, в принципе вот такого вот ящичка, вот как они покупают жир, это хватает где-то на полторы недели. То есть если забить такими ящичками в холодильник, ну тоже где-то до месяца, не больше. То есть месячный запас, на сколько собак? Это на 15 собак или на сколько? Нет, это не на 15, это собак на 30. На 30? Да. А вообще реальные потребности спецсервиса? Ну, все в зависит от того, какое количество собак находится А в вот количестве. сколько собак должно быть, по, по идее? Но если их отлавливать активно и там все дела, там, всех собирать, не, не избавляться от них. Ну, того, и вы же понимаете, день от дня не зависит, как водителя возят, возят собак. Они могут привести одну, а могут привести и семь. Как бы, я ж не прогнозирую это. О, у вас написано в рамке Кожен шитвер, в офис педрахунки. Это такие уже не дни то. Дни. На данный момент мы подаем каждый день э, по концу рабочего дня количество собак. А вот такие вот детки, есть сейчас кафе спецсервис. Поэтому все, желающие получить такое белое чудо, приезжайте. Муркают. Морка. Мурка. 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 Pien... <глазная> счастье, к... Ну и <глазнение> ну, как их не забрать? Невозможно. У Фигуровского спросим в <глазнение> 4 часа дня, как он там целовался со щенятами. Да, <глазнение> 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 Я просто не могу. Я пришла домой потом, своих собак затискала и поняла, что надо срочно щенков. Всё. Ну а спецсервису срочно нужен холодильник. Имейте да, в виду. Да. И Я думаю, что еду помог... прекращать нести, это вообще не выход выход в холодильник туда еще один приобрести, чтобы действительно был какой-то запас, мало ли что. Понятно, что лето холодильник впереди, но а вот начнутся, допустим, зимние какие-то месяцы, там уже с питанием, возможно, сложнее будет. Если все, если все время держать, выразиться, руку на пульсе будущим руководителям и общаться со СМИ, и давать еженедельно маленькие объявления о том, что приходите, приносите. А сейчас, Женя, изменилось изменила что-то вот по прошествии 10 дней, да, комиссия 10 дней уже работает, ты сказала коммуникация со средствами массовой информации, если раньше получается все это замалчивалось, мы не знали нас, до чего была доведена ситуация. Сейчас как идут на контакт те чиновники, которые занимаются расследованием, комиссия. Ну, я могу сказать со своей стороны, лично мне никогда ничего особо не мешало прийти на предприятие и посмотреть. Да, может, не все рассказывалось, да, там не хотелось кому-то открывать какие-то там свои закулисные игры, но прийти на предприятие можно было. И э, я думаю, что и другим СМИ тоже можно было. Но это неправда, если мы будем говорить, что там прям стоят стоит огромный заборы, никого не пускают. Нет. Позвоните Владе, придите, вас проведут, нет проблем. И еще, кстати, хотела сказать по самому питомнику. Значит, у нас питомник летнего типа. В этом питомнике необходимо обязательно делать теплые полы для собак, потому что зимой они лежат просто во льду. Да, кстати, плюс, вот зимой да. такие сюжеты проходят периодически. Да, наступило да. тепло, тема забывается. И а, плюс к этому, это же открытые вольеры. Там обязательно должны быть какие-то вот, я не знаю, то ли пластиком этим прозрачным, то какие-то вот, ну, возможность их закрыть, чтобы когда идет метель, собакам туда в клетке не наметало ну, вот чтобы этого да. потому что это же кошмар, я понимаю, что они мохнатые, но не все, есть собаки совсем не морозоустойчивые, а есть те, которые потом болеют воспалением легких, ну, то есть можно было бы как-то помочь им сразу. Лето ну, идет, можно как раз за это время провести ремонтные работы. Уже сообщили мои коллеги, что Елена Липошка, наш корреспондент сейчас буквально через три минуты вернется. С... Она с... уже в редакции. уже в редакции. Отлично. Сейчас у нас будут последние новости по поводу ситуации на предприятии спецсервис Кременчуг». Каким образом идет расследование ситуации? Возможно, что нового уже известно на сегодня. Жень, спасибо тебе большое. На здоровье. Мы всегда тебя, я уже не раз говорила, рады видеть. И с твоим отношением к собакам, и с твоим отношением к ситуации. Спасибо большое, держи спасибо. нас в курсе.